Твердыми уверенными шагами хрупкая Анжела Титова движется к вершинам Олимпа Пауэрлифтинга. За полтора года в копилке ее наград 25 медалей, в большей степени за первые места. Это я получила за приз. Когда, вот второе место у меня. Вот это у меня за, за тягу тоже второе место. Это у меня за жим, а это за троеборье. Пять медалей не похожи на остальные. Взглянув на них поближе, понимаешь, это не краевые награды и даже не российские. А юная спортсменка рассказывает, как ей удалось замахнуться на Европу. Я вчера была на России, там я выступила. Потом мне тренера сказали, что я могу поехать на Европу. Вот так просто, казалось бы, можно взлететь на серьезный уровень соревнований. Но все это было совсем нелегко. На России Анжела не просто выступила, а завоевала две бронзовые медали. В общекомандном зачете наша краевая сборная стала победителями. На вопрос, как совсем юная девочка, которая занимается пауэрлифтингом не так давно, смогла попасть на соревнования европейского уровня, ответил тренер. Она опережает немножко свою группу. Она учится в группе начальника подготовки второй год обучения а результат Европа, но ну это никак не второй год обучения а почему это произошло что она просто ходит на тренировки не три раза в неделю а шесть и ходит и ходит и ходит и ходит и ходит и ходит еще дополнительно она ездила сюда в воздухопорный комплекс нас сюда пускали она бегала на дорожке лыжи велосипед здесь оборудование побольше зал большой можно где бегать в любую погоду заниматься в составе сборной России Анжела Титова отправилась в Чехию. Признается, что попала туда благодаря людям, которые ей помогали. Администрация района и Журовского поселения, тренер, родители – все поучаствовали в организации грандиозной поездки. Многие участники боялись уходить на помост, потому что на тебя все смотрят, там и теряешься. Ну, как бы нас тренера сбадривали, объясняли, что просто не смотреть, и выше села, потянула и хватит себя. В Чехии юная спортсменка доказала, все старания были не зря. Рассказывает, что сама не ожидала такого результата. В троеборье 180 килограммов, присед 47, жим 40, становая тяга 92. А вот тренер даже не сомневался стать вице-чемпионкой Европы Анжели по силам. Результат был ожидаемый, потому что ребенок занимается с 13 лет. Занимается регулярно. Занимается он в ДСШ номер один у Андреева Олега Анатольевича. Занимается по программе методистов, которые разработаны этой дю США. Даже после таких серьезных соревнований отдыхать жили Титовой некогда. Готовится покорять мир. Главное, чтобы была возможность туда поехать. А уж про результат можно не переживать. Анна Грипушова, Антон Мажина, Новости Кореновского.